Граждане, сегодня рушится тысячелетие прежде. Сегодня пересматривается миров основа. Сегодня до последней пуговицы в одежде. Жизнь переделываем снова. Я вітаю глядачів телеканалу Запоріжжя в ефірі. Програма на зустріч людям. і Я її ведуча Антоніна Богуславська. Як завжди, з гостями в студії ми говоримо про важливі питання та події мовою зрозумілою кожному. І я із задоволенням представляю свого сьогоднішнього співрозмовника. Це архієпископ Запорізький та Мелітопольський української православної церкви Московського патріархату, високопреосвященніший владика Лука. Доброго вечора. Доброго вечора. І розпочнемо ми з події, яка дуже важлива, я так вважаю, для нашого регіону, для нашої області. І на минулому тижні знову у свято стрітення Господнього розпочалась акція Любов милосердствує». Якщо може раптом ще хтось не знає, на що спрямована ця благодійна акція, ініційована Запорізькою єпархією, і чого ви очікуєте від неї? Я благодарю вас за. то содействие, которое было оказано нам в прошлом году, проведение благотворительного проекта «Любовь милосердствует». По инициативе Запорожской епархии вот проводился этот много, такой широкомасштабный проект благотворительный, в котором приняли участие не только священнослужители, не только прихожане храмов, но и простые неравнодушные люди Запорожского края. И не только присылали пожертвования свои из других областей даже Украины. Проект был направлен на сбор средств для покупки оборудования на нужды онкогематологического отделения. Кроме этого мы обращались ко всем гражданам, чтобы они сдавали свою кровь. И вот общаясь уже в этом году с зав отделением онкогематологическом детской областной больницы, то он отметил, что как никогда 2011 год прошел, слава богу, без проблем с препаратами крови. А это фактически спасенные жизни деток. Я думаю, каждый из нас представляет, насколько приятно родителям видеть, когда их ребенок даже шалит, болел страшным заболеванием. Он может радоваться, он может радовать своих родителей, своих близких. Я думаю, что этот проект благотворительный как и высказывались все принявшие участие, чтобы продолжался он и в этом году. Поэтому на строительстве Господня в детской областной больнице мы открыли уже любовь милосердство 2012 освещением молитвенной комнаты, где любой желающий может зайти, помолиться, обратиться к Богу и попросить заступничества и поддержки. Тобто вже е, бажаючі можуть здавати кров, наприклад, так, донори, і чи вже відкриті рахунки, чи куди можна людям гроші приносити, якщо е, мають таке бажання? Щот не помінявся. Тут же самий счет ми відкрили Це спеціально благотворительний счет в банку, А Любой желаючий може звернутися на станцію переливання крові і сказати, що я приймаю участь в проекті Любов Милосердствую. І той тобто, вже ціленаправленно. эта кровь будет, так скажем, зачтена в рамках данного проекта. Но дополнительно мы еще объявим, дополнительные будут дни у нас, когда вот особенно мы будем встречаться с организованными, так скажем, коллективами. Это трудовые коллективы вот в том году очень активно приняли, учебные заведения, прихожане. Выездные даже делали специально, станция, областная станция переливания крови организовывала выездные, район, выездные бригады для, того, для выезда в район, где сдавали кровь тоже все желающие. То есть это все вот сейчас проходит момент еще так, утряски составления подробного же графика для того, чтобы люди знали четко, когда это можно сделать. Ну от по минулому року, як ви скажете, наскільки влада, бізнес, прості люди активно підтримали акцію? От бізнес активно підтримував чи ні? Чи хотілося б краще? Хотілося б намного краще. Я вам так скажу прості цифри. Більше 500 тисяч було зібрано. Із цих 500 тисяч, болі 300 тисяч було пожертвовано простими гражданами, а 200 тисяч це пожертвовано представниками бізнесу. Ну тепер вот проаналізуйте. Как? Какова ця цифра? Якщо би була наорот, я б ще понял. А все таки в нас є нерівнодушні люди, і слава Богу. Ми будемо сподіватися, що цього року чи є взагалі е таке сподівання, що акція буде більш масштабнішою, можливо, більше вже про неї дізнались. Мне бы хотелось, чтобы она была более масштабная, чтобы больше приняло участие в этой акции. Но все в руках Божьих. Сколько Господь вот попустит, вот столько оно и будет. А я не планирую, не, не ставлю задачи перед собой сделать больше, сделать там еще, чтобы больше денег было собрано для оборудования. Я думаю, что это не должно быть. Но Господь, наоборот, нас может смирить и попустить, чтобы будет еще меньше, намного, чтобы мы не возгордились. Поэтому все в руках Божьих. Как Господь вот определит, так оно и будет. Но мне бы хотелось также отметить, что эта акция больше будет направлена в том числе и помощь детям, нуждающимся. К нам обращался, например, главный врач областного туберкулезного диспансера на помощь, чтобы помочь детям, которые находятся в детском отделении туберкулезного диспансера. Поэтому это очень важно. Там в основном дети находятся из малообеспеченных семей. И помощь тоже нуждается. Часто нас осуждали за то, почему вы только оказываете помощь онкобольным детям. А остальные дети, страдающие детским церебральным параличом или другими серьезными заболеваниями. Мне бы хотелось ответить этим людям тем, что все-таки больной онкозаболеванием он борется за жизнь, а больной другим заболеванием он борется за качество жизни. И вот все таки цена где выше? Цена человеческая жизнь или цена качества жизни? Поэтому все таки основной все равно акцент мы ставим на онкобольных детей. Угу. І як акція, до якого числа вона буде е, тривати, і чи завершиться вона знову ж таки телемарафоном, як у минулому році? Ну я думаю, що у нас і слава Богу, договорів з телерадіокомпанією Запоріжжя 6 апреля у нас пройде знов телемарафон, уже підведення того, Але фактично, от по опиту прошлого року я можу сказати, що не закінчилася акція. периодически все равно небольшие суммы но на счета на, на благотворительный счет поступали денежки я знаю например один трудовой коллектив вот их там небольшой отдел и они написали заявление чтобы их, с их зарплаты удерживали там 0,5 процента и перечисляли на этот счет бухгалтерия централизованно вот каждый месяц поступали эти деньги на счет мы периодически мы еще помогали детям оказывали помощь вот 15 февраля мы купили несколько сот еще бибрановских систем, то есть вот пожертвовали на нужды этого отделения. Я думаю, что все-таки у нас есть неравнодушные люди, у нас есть и очень много милосердных людей. То есть можно сказать, что э, телемарафон ⁇ это не завершение, а дополнительное информирование, скажем так, про проект. Я думаю, что да, он придерживается, как бы все-таки, я скажу, такие две, две задачи. Первая задача, то, что вы сейчас сказали, это информирование, а вторая задача ⁇ это все-таки такой промежуточный тох проводимого проекта. Ну, тепер трошки про поговоримо про інші питання. От 20 лютого розпочинається останній тиждень перед Великим Постом, як в народі кажуть, масляна. І у нас останнім часом це такий став синонім, скажімо так, народних гулянь. Але наскільки я знаю, це час, коли віряни вже повинні готуватися до великого посту. От в чому заключається оця підготовка? Ну, 19 февраля. Мы заговляемся на мясо. Что такое заговляемся на мясо? То есть 19 февраля мы уже прекращаем употреблять мясо, а с 20го начинается сырная неделя или как в народе называется масляная неделя, и в это время мы еще можно кушать э, все молочное и рыбу. Как раз это дни подготовки к великому посту, и церковь, как да мать, заботится о каждом из нас. То есть она нам дает еще возможность и порадоваться. И сходить друг к другу в гости, пообщаться. Потому что уже во время Великого Поста мы больше должны заглядывать в свою душу. Мы должны заботиться о спасении своей души, о тех пороках, задуматься о тех пороках, которые возникают у нас, и как с ними бороться, как бороться со страстями. Поэтому масляная неделя, она такая немножко и шумная становится. Но э, все равно мы не должны терять мысль о том, что вот мы сегодня радуемся, и, и завтра будем радоваться, и через месяц будем радует, радоваться. Это неправильно. Мы радуемся, но знаем то, что вот скоро уже наступит Великий Пост, когда мы должны уже каяться, мы должны плакать о своих грехах, мы должны э, немножко изменить свою жизнь. То есть не забывать про духовную складовую да, сейчас. Да, да. А... Тиждень цей закінчиться прощеною неділею, неділею, останньою неділею перед великим постом. В чому її особливість цієї, цієї прощеної неділі, і що а, ну у нас не всі люди ще до нек скажемо так обізнані у всіх правилах. От що в цю, в, в цю неділю треба робити? Про що згадувати, в кого просити прощення Послідня неділя, послідній воскресний день масляної неділі. Называется прощенное воскресенье. И в этот день мы спрашиваем прощения у всех, кого обидели, кого чем-то оскорбили. Ведь мы не можем сказать, вот проси у этого, у этого, у этого, попроси прощения, а у этого, у этого не надо просить тебя прощения. Это совершенно неправильно. Мы должны просить у каждого. Может быть, мы не знаем, что мы обидели этого человека, а ему кажется, что вот самое, наверное, большой обидчик в жизни это я, потому что я на него не так посмотрел. Ведь люди разные по своей натуре, по своей психологии, и каждый из нас по-разному реагирует. Одному можно сказать, и человек рассмеется что-то, а второму скажешь, что он обидится. И вот здесь вот, но свои обиды не покажет. Поэтому лучше всего просить прощения у каждого, кто с кем ты общаешься, кого ты знаешь. И спрашивая прощения, друг у друга, показывая тем самым пред Господом, что вот, Господи, я прошу прощения у всех, и Ты меня прости. Вот здесь вот очень важно, чтобы мы могли понимать себе вход в Великий пост или начало Великого поста, оно сопровождается в первую очередь прощением для того, что, всех тех, кто нас окружает, прощением своих близких, для того, чтобы получить прощение у Бога. Ну, Цьогорік Великий Піст от, да, розпочинається 27 лютого і триватиме до 14 квітня, так, да. так, 15 Великдень. Да. І наскільки я знаю, кожен тиждень Великого посту він має свою символіку, свої, е, свою назву. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, про як ділиться у нас, скажімо так, Великий піст по Ну, Кожен Великий пост він має… Естественно, если так по нумерациям идет. Первая неделя Великого Поста, и особенно важно, это первая и последняя неделя Великого Поста, важная в духовном своем плане. Вот нельзя сказать, что какие-то вот вторая, третья, четвертая, пятая, они отличаются. Они своим богослужением, своим строем, но имеют свой смысл, да. Но вот особенный вот акцент мы должны сделать на первую и последнюю седмицу. Первая седмица — это Четыре дня с понедельника по четверг читается вечером великий покаянный канон Андрея Крицкого. То есть тот канон, который, так скажем, задает тон всему Великому посту. Вот как регент в хоре слушает звук Камертона и затем настраивает на эту ноту всех участников хора, вот точно так же фактически великий покаянный канон Андрея Крицкого является тем камертоном, который настраивает души молящихся, верующих на прохождение Великого Поста. И последняя седмица Великого Поста, она, собственно, это уже она не входит перед Пасхой и не входит в Великий Пост. Великий Пост заканчивается вербным воскресеньем. И вот после вербного воскресенья начинается страстная седмица это особая неделя, когда каждый день мы вспоминаем определенные события из жизни Христа, именно из того, тот момент жизни Христа, когда его предали и его вот, повели на распятие. То есть, что этому предшествовало, что предшествовало предательству. Это особые дни, и поэтому каждый человек старается по-особенному приготовиться уже к встрече. Светлого Христового Воскресения. Например, в Великий Четверток каждый старается причаститься. Это день, когда было установлено Таинство Евхаристии Христом. Веч в четверг вечером читаются страсти Христова, как распинали Христа. 12 Евангелий, и вот люди с особым зажигают свечи. И потом этот, зажженные эти свечи, огонь этот разносят по своим домам, и на дверях, на откосах этой двери это изображают кресты. Вот особое такое отношение к Страстной Седмице Церковь установила для того, чтобы каждый из нас мог действительно ощутить радость Светлого Христового Воскресения. Потому что мы должны понимать о том, что без страданий не было бы воскресения. Ну є такі у нас, скажімо, люди, які сприймають піст лише як обмеження у їжі, тобто вони його, ну якщо так грубо сказати, використовують як дієту для поліпшення свого здоров'я. Як ви до цього ставитесь? І взагалі можливо краще обмежувати свої пристрасті і не дотримуватись, скажімо так, да. дієти, якщо так можна сказати, як ваше ставлення до цього? Ну, мое отношение к этому точно так же, как относится к этому церковь. В церкви есть такая притча, очень интересная. Одна старушка подходит, и бачка, бачка, благословите мне великим постом рыбку есть. А бачка так, Бог тебя благословит, ты рыбку кушай, только людей не кушай. И вот здесь очень важно, чтобы э, великий пост, э, что какую цель мы преследуем? Соблюдать диету. Как правило, как послушал, ой, я пощусь, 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 а я не, не похудел, а только поправился. Там или в чем-то себе отказываю в еде, а толку никакого. Мы должны понимать, что Великий пост — это не время особой диеты, а это время особого отношения к своей душе. Время, когда мы должны по-особенному заглянуть в свое сердце, провести, если можно так выразиться, ревизию вот что там доброе, а что там злое. И постараться с помощью Великого Поста вот это злое как можно больше убрать, минимизировать. А соблюдение диеты, как раз соблюдение поста в плане ограничения себя в пище, оно наоборот способствует душе раскрыться, способствует ограничить свои страсти, свои влечения физиологические, телесные. Поэтому и как бы в этом ограничении церковь видит и помощь в нашем духовном становлении. Но ни в коем случае диета не должна стоять на первом месте. На первом месте это духовное очищение, духовное преображение, к которому призывает нас Христос. Ну, є такі, скажімо так, ще з медичної точки зору погляди на піст, що є категорії людей, от яким не варто дотримуватись саме обмежень у їжі. Церква погоджується з медиками в цьому плані. Ну, однозначно, ведь ми повинні розуміти, що постійно для людини і для человека, но ни в коем не спасенького человека. Є определенні заболівання. например, сахарный диабет. Когда она, те продукты, основную массу, которую, основную долю, которую составляют, мы употребляем во время Великого Поста, они наоборот запрещены диабетикам. И вот эти вопросы все человек который желает поститься, он должен решать со своим духовником, со священником. Прийти и спросить у него, а вот это можно мне или нет? У меня вот такая ситуация. Ведь по-любому церковь дает послабление. Ведь мы должны понимать, что Христос любит каждого из нас. Но некоторые вот относятся к этому, а, все равно мне Бог простит, и я могу поститься. Не могу не поститься, Бог простит. Это грех, однозначно. А если человек, Господи, я хочу поститься, но вот по состоянию здоровья мне нельзя. Прозуй меня, помоги мне. Идет к священнику, и священник говорит, что да, вот это, это можно кушать, а это постарайтесь от этого избавиться или определенные дни. Ведь опять же мы сводим все к диете. А когда мы будем что? А я в этот, я, да, я буду кушать там, по состоянию здоровья, то-то, то-то. Но в это же время я буду стараться меньше злословить людей, меньше их осуждать. Я больше буду, Господи, молиться, там, лишнюю кафизму тебе почитаю, обращусь к тебе. Или меньше буду смотреть эти телевизоры что там э, показывают мыльные оперы. И вот тогда э, действительно человеку этот пост пойдет на пользу. Поэтому мы должны себе понимать, что церковь — это не палач или какой-то наказатель, который стоит и по рукам бьет человека за то, что он там потянулась у него рука за что-то непостным. А человек — это э, церковь, это как э, чадолюбивая мать, которая э, и может и погладить, но может и наказать. Тобто основне все ну треба зосередитись на дух, духовній частині в вопрос все таки лучше решать не з кем то с з якоюсь бабушкой в храмі а со священником. Тобто, а як ви вважаєте, останнім часом більше людей от, приходять до церкви, і чи впливає от, початок великого посту? Бо в мене, наприклад, є знайомі, які от дійсно вони прийшли перший раз в церкву перед великим постом. Ну душа цього запрагнула, вони вирішили звернутися до Бога і прийшли саме перед великим постом. Чи зростає така кількість? І чи дійсно є такі люди, які саме перед великим постом приходять до церкви вперше? Ну, вы знаете, конечно, увеличивается такое количество людей. И мне вспоминается разговор, моя беседа с одним из руководителей сети продовольственных магазинов. И он тогда не мог понять, Владыка, я не понимаю, что такое, что случилось? Перестали брать мясо, молоко, упали в продажи. Почему так? Я говорю, так посмотрите, какое сегодня число такое-то. А пост когда начался? Он, да, точно не, не сообразил. Поэтому и вот люди, поэтому даже я могу сказать, что люди все-таки оборачиваются к Богу, поворачиваются. И благодаря вот тоже таким вот передачам, которые записываются и показываются по телерадиоканалам, когда люди имеют возможность информационно получить, так скажем, необходимую пищу для своих размышлений, вот это очень важно. Человек поворачивается к Богу. Ведь наша душа по натуре христианка, и она всегда стремится к Богу. Ну, ми говорили про інформування, у єпархії є власний сайт, і от чи розміщаєте ви там якусь певну інформацію, знову ж таки, про пос... і чи багато людей туди заходять? Ви знаєте, я цю інформацію не можу сказати, статистику ми не проводили, але інформацію ми тут розміщаємо, і крім того, у нас ще на Ютубі вже є наш телеканал, де можна теж дивитися і отримати необхідну інформацію. Есть открытая интернет-приемная правящего архиерея, где человек может задать мне вопросы. И на эти вопросы я отвечаю лично, каждый вечер я проверяю свой почтовый ящик. И если есть какие-то вопросы, я готов на них ответить. То есть информационные каналы, если их использовать во благо, как говорят, то они дают позитивный эффект? Да, да, однозначно. Поэтому мы стараемся это делать. Это необходимость современного мира, это необходимость нашего времени. І ми повинні це використовувати. Тобто, від розвитку технологій нікуди не дітися. Да, да, да. І наша програма вже добігає кінця. Тож я традиційно хочу надати вам слово для звернення до городян з приводу любов, милосердство, благодійної акції, з приводу підготовки до великого посту. Будь ласка, ви маєте на цей час. Вас Господи, господі, братія і сестри. Ми стоїмо на порогі великого поста. Время великого поста особено время. когда мы заглядываем в глубину своего сердца, задумываемся о том, что я сделал доброго, а что я сделал злого. Мне бы хотелось пожелать каждому из вас, чтобы доброго у вас было намного больше, потому что это, эти добрые дела, они помогают нам идти по жизни, они окрыляют нашу душу. И особенно мне бы хотелось призвать всех вас — к творению добрых дел. Пожалуйста, кто чем может, примите участие в акции Любовь милосердствует. Кто имеет здоровье, придите на станцию перерывания крови и сдайте свою кровь 200 мл, но эти 200 мл могут спасти жизнь ребенка. Кто имеет материальные средства, открыт благотворительный счет. Пожалуйста, перечислите, сколько можете. Всякое даяние блага. А кто не имеет здоровья, не имеет материальных возможностей, молитесь, чтобы Господь положил тем людям, кто имеет и физические, и материальные возможности, чтобы они могли поделиться и имели свои милосердные, добрые сердца. И пусть Господь вам в этом всем помогает. На цьому ми будемо завершувати нашу програму. Будемо сподіватися, що небайдужих людей у нас в області і взагалі в країні і в світі буде з кожним днем ставати все більше. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні гостем студії був архієпископ Запорізький та Мелітопольський, Української православної церкви Московського патріархату високопресвященніший владика Лука. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі на телеканалі Запоріжжя.